Короче, вот камин. Вот эта верхняя часть у него сделана тоже вот состыкована вот таким макаром. Красивым фигурным швом. Вот эта верхняя полка, она цельная. Вот эта часть внутренняя, она тоже состыкована. Верхняя как бы целая, здесь состыкована. Вот эти колонны фигурные, они как бы очень высокие, здесь примерно метр. Вот. Но вот в этой части это уже кусок этот отдельно. Вот. Эта нижняя часть тоже она целая, из целого камня. Вот. Вот эта часть она состыкована, вот этот выступ. Вот. Состыковано, видно. Вот. И то это считается, что камин сделан из цельного камня. Вот при таких состыковках. Но здесь просто очень большие размеры. Камин получается по ширине 1,85 м. По высоте он где-то 1,60 м. 1,60 м, 1,55 м с моего роста. Вот я стою. Вот получается вот здесь как бы на уровне моих глаз. Получается где-то 1,50 м. Вот. Таким макаром.